Здравствуйте, мои хорошие, здравствуйте, мои друзья, с вами ваша Елена. Рада вас приветствовать на моем канале. Кашель у ребенка. Не знаете, чем лечить? А вообще, чем вы лечите своего ребенка от кашля? Друзья, у меня сегодня для вас такой простой народный метод. Как я лечу своего внука от кашля, свою внучку от кашля. Это простой народный метод. Короче говоря, нам с вами нужен обыкновенный чеснок, а также сливочное масло. Я беру сливочное масло 82,5% жирности. Вот, уже отложила. Также беру вот такую мисочку. Что я делаю дальше? Я чеснок пропускаю через чеснокодавилку. Поехали. 1 зубчик чеснока передавила через чеснокодавилку. И добавляем 50 грамм сливочного масла. И хорошенько все это перемешиваем. Масло у нас с вами должно быть мягкое. Мои хорошие, мы с вами приготовили натуральную смесь из масла и чеснока. Вы можете взять небольшую часть этого средства и натереть на пяточке вашего ребеночка. И одеть носочки, только не шерстяные. И уложить ребенка спать. Укрыть одеяльцем. На утро вы увидите, что у ребенка и кашель, и простуда уйдут. Короче, мои хорошие, это средство народное для наших деток. Благодаря вот такой народной смеси из масла и чеснока у ребенка пройдет кашель, пройдут сопельки. Надеюсь, что этот рецепт вам поможет, и ваши дети будут здоровы. Мои хорошие, поделитесь этим видео в соцсетях, у нас сейчас зима, и многим такой рецепт будет только в помощь. А чтобы не потерять это видео, подпишитесь на мой канал, если вы еще не подписаны. И включайте колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. Всем пока-пока. Завтра вновь увидимся. И не забывайте заходить в гости на мой второй канал «Домашняя кухня СССР», а также на 2 канала моей дочери. Ссылочки оставлю в инфобоксе под видео. Всех вас люблю. Пока-пока. Увидимся.